Сьогодні короче, вирішили нові темки поспускати, різні. Але уклон тут такий, доволі Ну тут прикол в тому, що треба там зразу відпуститись типа Ти знаєш на відео воно виглядає як звичайна тропинка по котрі люди ходять. Диви, давай, давай я піду в ну, О, Бачите Вжекін їде No comment. У это выглядело дуже отлично. Максимально на тормозах, да? Да, да, да. Вот до первой ступеньки вообще прям супер медленно. Заклинил передний тормоз, то есть пережал передний тормоз. Пережал тормоз? И в самом конце пережал, и что-то там хрустнуло на ты как бы по-моему, была твоя нога. Для этого я и брал full face, но... Але... Mm. Ой, дымач, да? Не, это, наз... не конечно, нет. Voilà. Yeah. ну это значит... Не, короче, мне только... Чуть-чуть, чуть-чуть того всего. Знаешь, Олег, я по тебе пропоную? Не ехать сюда. Это Да, да. Только, Прямо сверху, да? Я тільки з'їжджав зверху сюди, а сюди я скажу... Покажеш? Ні, ні, я серйозно, з'їжджу. Ні, не, не, тут. не тут, це там. Да. Це різні речі. Тут воно відчувається начебто зверху, відчувається начебто 90 градусів. А по факту, от, ти бачиш, з'їзд. Він такий є з'їзд. Навіть якщо ти будеш сповзати. Ти не перевернешся. А ось тут ти ж прямо дивишся, а він заходить звідси. Бачиш? І там ще треба в лівіше попасти. Ну що, як тобі? Що, тренуємо? Я його не разу не з'їжджав. Але спробувати хочеться Готовий? Так я держу тебя. У нее и шоу, я его утримал. Опиши свои ощущения, я Это же электричка. Смело. Давай, мир. Она весит, как по моих... я никак не понимаю. Так, добро, что Ты очень быстро сюда заехал. Очень быстро. Тебе нужно намного меньше скорости. 90%. Да. <реш> Причем самое интересное, блять, мы вдвоем стали уже тебя ловить, ага. а ты упал в третьем ну, часе. Давай лапа. Да. А, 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 ну давай а. еще вот так я вам подам попробую. Уже? Я снимаю. Только я сползаю. Я. Может ты уже вниз спускай? Да. Да, да, да. Не, в другую сторону, в другую. Дякую. Короче, фафны там, где треба. Ну да, но тут тоже такой моментик. Я когда съезжал, у меня тут переднее тоже чуть поднесло. Там проезжаешь под деревом и можно сразу направо. Ты увидишь. Ну все. Ты что-то пулять. Блять. Блядь. Так нет, твоя очередь сижи. Мы в тебя верим. Спасибо и сохрани. <связь> <связь> <Молодец. связь> Не почувствовал вообще. Взагалі ноу фуд робить, бачив? Да, вот тебе и -фуд. Трансферок Так, трансферок и в сторону. А потом с Веталем, просто за ветром поехать. Ну мені здається, що на першому яру повісині ми далі встрибали, ні? Ну чуть-чуть менше, я думаю, так. Ну якщо перший яр прийде прямо в кінець, то так. Да. Їде. Ого, швидкості дуже багато. Ага, і там ще О -о. треба. Я вот думал, что он будет ощущаться меньше, но он ощущается больше. Ну что, давай хочу об трансфере, я не знаю траекторию, давай. Покажешь. Давай. Там на трансфере прям много скорости не надо. Не треба много? Не, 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 вообще не надо много скорости. поехал, покажешь? Так, может быть, мы сегодня уже не поедем, не имеет Не было за мало швидкости? Нет, скорости нормально, но не стабильно. Меня чуть на трансфере подраскидало. Теперь будет его прыгать. Не, прикольно, прикольно. просто нормально. Да. Миша, я думаю, у тебя тоже скилл. Хватит, ну смотри, не упал Я, потому, что на... да. я Да. <laughs> я его стрибну. Стабильно? А, через заднюю, но нормально. Ну норм. Уху! Просто Дура. Я себе думал такой взять. Ну но... взял электричку, если честно, не жалею. Да нет, это что такое. Электричка. Так нет. отходим. мы все. Кудись все текают подали. <laughs> <свист> ну что, ну прям классная штука прыгнула. Да.